Так, сейчас будем разбирать вариатор и смотреть, что же у нас там посвистывает. Кажись, ремню пришла. Пизда. А вот сам варик. Сейчас его вскроем. О, щет. Голимое дерьмо. Вот это тракторюшка. Так, сейчас мы головочку на 8 берем и пробуем сорвать. Ух ты, блядь. Эх, бля. Охереть, ребята. Так, открутили все болтики. Вот таким ключом, короче, на 8. Ну вот он. Было где-то 14 ключей и один болт большим. Все это складываем вот в такую чашечку. Ну, вот, думаю, видно будет. Вот такую чашечку все складываем, чтобы потом не растерять. Вот такие дела. Сейчас, блядь, пробовать будем снимать. Посмотрим. Сидушка моя. Посмотрим, снимется, нет, не знаю. Я, бля, говорю сразу, я рукожоп. Рукожопчик. Но люблю кататься, поэтому буду и паться. Есть. Давай. Смотри, первобытное, блядь, чудовище. Вот так снимаю. Так, блядь, только... Сука. Чё? Еще чё? Чё? Непонятно. Ножичком пройдет. Может, нам поможет молоточек и ножичек, бать? Не факт. Не факт. Не факт. Что поможет. Хуяк, приколите. А, блядь. Прокладочку чуть-чуть прорубил баклад. А, да, уж так не делать. Сразу видно, мастер работает. Бля, странно. Как снимаются, блядь, такие крышки, блядь. Понятия, блядь, не имею. Понятия не имею, ребятушки. Как такая зануда снимается. Понятия не имею. Ща, бля, ковырнем что-нибудь посерьезнее. Надоело, бля, сисюкаться. Блять, нихера сидит. GoPro, стоп видео. Так, ребят, сейчас скрыли. Очень много, получается, от ремня вот этого пороша везде. То есть ремень подстерся. Сейчас я все замерю по ширине, короче. Ну и сейчас заведем, посмотрим, как вообще все это работает. Может, оно и очень херово работает. Ну, как груза там вот это все работает. Если, бля, мне ногу не вырвать, посмотрим, как это все работает. Сейчас. Вот. О, блядь, свист пошел.
Джамбики, короче, видите? Нормальный джамбик с лебедочкой, с этой хуйней. Кажись, ремню пизда. Извините за мат, ремню кранты. Сейчас прогреется. Обороты пока что высокие, температура низкая. Температура... Блядь, где температура нахуй? Честно, штангенциркуля у меня нет. И мы пойдем найдем сейчас... ну зачем? Вот линейка у бати висит. Вот висит линеечка, короче, вот она. Мы возьмем ей, замерим. И чё? И еще сравним в интернете, сколько должно быть, сколько есть. Ремешок не снимаю и охереем. Так, по поводу чисточки, значит, я уж 5 минут назад нанес. Ну, значит, не знаю, железные детальки чистит, короче. 5 минут эта чача отстоялась. Я ее, значит, затер. Ну, там много не было, там были только резиновые резиновая крошка, короче, в вариаторе. Много. Затер везде. Ничего не снимал. Ну и, короче, вот таким вот, блядь, способом водичкой все это дело, значит, смыл, не побоялся. Смыл. Не побоялся. Не побоялся смыть крошечку. Потом еще маслицем. GoPro. Да, смыли вы. Там смыли и там смыли. Пусть потом сохнет. Все. GoPro. Засохнет, короче. Сейчас тоже все блестит как новенькое. Потом ВДшечкой смажем и закроем, дай бог. Вот такой план. На связи. GoPro стоп видео. Так, значит, герметика немножко все равно положим. Ацетоны зачистили обе стороны. Взяли дешманский автосил, короче. И сейчас мы промажем. Просто аккуратно тонким слоем и на 15 минут положим. Вот такие дела.